Компания Grand Камин представляет электроочаг 3D Line S150 от производителя Real Flame. В нем реализована самая реалистичная на сегодняшний день система имитации пламени, что создает визуальный эффект горения настоящего дровяного камина. При этом пользователь избавлен от необходимости постоянно следить за наличием дров и беспокойства за свою безопасность. В очаге отсутствует нагревательный элемент. Поэтому он выполняет исключительно декоративную функцию. Также за счет этого упрощается конструкция изделия, снижаются энергозатраты, его мощность не достигает 1 кВт. Предлагаемая модель представляет собой классическую широкую вставку с линией огня в 150 см. Весь механизм закрыт в металлический корпус черного цвета, что придает ему современный технологичный вид. Кроме того, повышается надежность и прочность конструкции. Такой дизайн очага делает его актуальным для оформления любого помещения, независимо от его стиля. Паровой электрический очаг 3D Line S150 стал настоящей находкой для дизайнеров. Ведь он абсолютно не зависит от используемого обрамления. Для установки подойдет даже подогнанная по размерам ниша в стене. Именно поэтому, с учетом дизайна, его можно использовать в качестве альтернативы биокаминам, которые более затратны в обслуживании.